Вчера была у нас метель. Мело прям хорошо. Красиво. С одной стороны хорошо, когда снег есть. Светло. Красиво. Природа вот так радуется вместе с вами. А с другой стороны, видите, иногда приходится убираться. Ну ничего, это физическая, как говорится, зарядка. Да, замело нас сегодня. Хорошо. Ну, поработаю маленько. Так, хорошо сегодня. Мы не на работе. Но хочу сказать спасибо огромное за вашу огромную поддержку нашего канала. Пишите очень приятные комментарии. Спасибо большое. Зима. Новый год уже прошел. Так что теперь дальше надо что-то делать, что-то работать. Я имею в виду двигаться дальше. Какая хорошая погода сегодня, ребята. Приятно. Все, запыхался немножко. Почистил, разгреб. Теперь вход свободный. Вот так. Снегу хорошо намело. Все. Ну и мои панели солнечные работают, когда солнце. Отлично. Так, пришел к гаражу. Что-то пульт стал плохо работать. Вернее, вчера ездил на работу и вроде не открывает и не закрывает. Ну-ка, сейчас попробую опять. Хочу узнать, что проблема. Вот смотрите, сейчас покажу. Моргает красным. Значит, я так думаю, есть батарейка тут. Вот так, и другая кнопка не работает. О, да закрылся. Ну-ка, сейчас опять. Я так подозреваю, может, батарейка. Вот, на открытие. О, пошло открытие. Не знаю, в чем проблема. Раз срабатывает, раз не срабатывает. Короче, уже думаю, пойду возьму второй пульт и буду сравнивать. Сейчас. Ну, здесь не горело синим. Я вот до этого замечал. Кнопку нажимаешь, открывает красным, потом синим. Синим, значит, сигнал принят. Я так понял. Сейчас попробую опять. Вот красным горит. Нет, пошло. Не знаю, в чем проблема. Скорее всего, от батарейки. Раз работать сейчас стал. Странно. Возьму другой пульт. Сейчас. Так, другой пульт взял. На открытие. Сразу синим горит. Так что проблем нет. Странное дело. Пульт этот хорошо работает. Вот этот. Этот плохо. Раз работает все, подозреваю, это батарейка. Вот сейчас с этим, который плохо работает, на закрытие. О, все пошло, ребята. Я думал, сломался
Ну, еще хочу здесь подделать сейчас. Покажу вам, что у меня какие-то проблемки возникли с машиной и с гаражом. Не знаю, у хозяина была поменьше машинка. Сейчас открою и покажу вам. Нет, все работает. Че, блин. Вчера не работало, сегодня работает. Не знаю почему. Два пульта. Оставлю это все в машине. Проблемка у меня с задним багажником. Когда я открываю, он упирается вот сюда. И видите, здесь уже потертости. И мне здесь трет. Вот здесь задевает. Я уж думаю наметить и сюда приклеить что-нибудь. Какую-нибудь мягкую эту. Раньше почему не сделал, потому что лень была. Так, вроде. Ну а вот здесь, вот это все пульт управления. Я сначала думал здесь разобраться. Но раз работает все, я тогда и ничего трогать не буду. Поставлю пульты, два пульта здесь. И вот сюда наклеить хочу. Вот так вот, как бы. Все. У хозяина была поменьше машинка. Видать, багажник открывался. И без проблем было. Сейчас буду делать. Мария, что ты тут делаешь? Так, всем привет, дорогие наши зрители. У нас опять новый денечек такой. Ну, сегодня на улице холодно. Я вчера печку топила. Минус 7. Да, ночью минус 12. И, короче, печку топила, сейчас почистила все. Опять здесь дрова запихала. Хотим опять сегодня немножечко потопить. Ну, дома так, чтобы так тепло. Дома-то тепло, но это другое тепло совсем. Вот. Ну, я сейчас что здесь? Убралась немножечко. У меня чуть-чуть еще дров остались. Сейчас мне придется еще принести дрова. Ого, вот видите, я туда дровишек уже приготовила сейчас, чтобы затопить. И вот эти вот вытащу сейчас. Потому что этого мне не хватит на сегодня, например. Так. И пойдемте опять в сарай за дровами. Так это не влезет тоненькая туда. Так, все, идемте за дровами. Шапочки. Шапочки. Я твои одеваю, я свои утащила. Вот так вот. Одеваю твои. А я покажу температуру. Здесь у нас под градусником. Ну, короче, вот он. Что видно. Ну, около 7. Вот эти декорации все можно уже тоже убирать. Но мы еще можно. Пока оставляем декорации. Зима, снег, мороз. Надо мне и на тепличке снег поубирать. У меня, к сожалению, нету другого ящика. Пока вот этот я использую для дров. Ну, надо будет что-то Не, у нас был, но ты его и задействовал. Он занят, да. Я так не сжег там эти. Так, Здесь наши тоже велики. бардак. Здесь видишь, сколько мусора, надо тоже убирать. Надо Ну, велик сейчас мне холодно, подкачать. я сюда не хочу даже за это. Сейчас холодно, поэтому как потеплеет. И потом займемся, здесь уберемся. Я сюда редко захожу, смотрю. Дрова-то улетают. Это же тоже надо выкинуть паласик. Да. Я тут эти от яйца покупаем, яйца иногда в магазине, не выкидываю вот эти шали, аэр-шали. И для рожички тоже хорошо. Вот, потому что рожичка, сейчас посмотрела в норме, 6 евро килограмм рожички. Ну, я покупаю тоже и рожичку, все это. Ну и эти еще можно разжигать. Так что дрова постепенно у меня заканчиваются. Видите, дров все меньше и меньше. Вот это, считай, все уже. Здесь нету. Но я эту полку освобождаю. А там пока ничего не трогаю. Вот это. Мне все равно хватает. Чё? Да. Так, отсюда, теперь надо отсюда начинать. Вот эти тоже. Не знаю, тоже брать эти ветки или нет. Да бери. Тоже Они уже давно лежат. зажигать их. Не, вместе если мешать будешь, ничего страшного не будет. Вот эти досточки, они сухенькие. Вот, а теперь все здесь мешается. О, все мешается. Вот так. Маленький сарай. Надо здесь вообще подмести немножечко сейчас. Так, ну ладно, сейчас дрова наберу, потом я приду сюда подмету. Это все вот это сыпалось от дров.
Вот эти какие-то тоже можно? Да, зажигание, конечно. Все, что горит, можно. да? Тоже можно это все сжечь. Не нужны тебе такие? Нет. Очень Слушайте. хорошие. Поставь. Ну, а вдруг пригодятся Ну. что-нибудь подделать. И здесь тоже сейчас, наверное. Я, наверное, сейчас здесь подмету. И на полу подмету, принесу веник. Соберу немножечко. Ну, давай. Так, эти пока Ну, оставлю. в сторону, да, оставь пока. Может, они тебе пригодятся. Эти ветки, ну, тоже можно. Ну в да, принципе, не влезут. сжигать. Чё? Так, я их наверх потом, наверное, положу. Они дрова. А потом уже... Блин, холодно как. -7, а ты так легко оделась, ты думала, что? А я тоненькую. Это... Ага. Здесь тоже холодно, блин. Давай, бери дрова, Быстрее домой. домой, согрейся. Ты чё тут Сейчас собралась? мы еще собрались голубцы делать. Ну, я собралась голубцы делать. Сейчас быстренько заберем дровишки. А подметать тогда тоже надо еще сегодня. Потом погреешься. Ну, какой. Хорошая, будет Бревнышко долго гореть. Ну, я пока его не буду брать. Тут все напихал Алексей. Тут я не знаю, что. Ну, пилил, пихал. Дровишки. Сейчас наберу целый ящик, то мне не хватает надолго. Да эти брось сюда, будешь разжигать. Тонкие эти. Ну, я сейчас хочу ящик полный. Сначала сделаю ящик, чтобы мне было что на сегодня жечь. Какая ты это? Слишком много, блин, Все дрова берешь. твои буду сжигать. Ага, я как помню, потом так на опять тачке таскали. Потом опять новый заказ. Ну, по-любому надо будет заказывать. Ну это да. Это я освобожу за эти 2 месяца холодные. Ну куда накладываешь столько много? Ну все. Женщина. Надеюсь, ты отнесешь мне это. Нет, я это, киносъемщик, во. Сегодня я киносъемщик, а ты Сегодня таскальщик. Чуть-чуть хочу здесь хотя бы подмести, убраться. Ну пойдем печку топить и голубцы лепить. Короче, Голубцы вкусные у тебя получаются. голубцы мы на Новый год делали, но что-то еще захотелось. Не наелись. Они наелись, что все съели. Ну вот. Мясо по-французски делали. Ну, вкусно все было. Короче, я думаю, у меня тут в этом ящике тут дровишки мелкие всякие. Вот он этот ящик, в котором Да. в котором я дрова Да носила. тебе надо сжечь его туда. Принести тебе туда. Зажигай. И будешь использовать этот ящик. А чё? Ну, Я, наверное, тебе так и сделаю. Чтоб ты остальные красивые ящики не использовала. ну да, надо... Ну и от него не валится Я мусора. думала, ты его это, когда будешь грилить, в казане вот варить. Ну что-то руки не доходят, мне хватает всяких щепочек. Я тебе, наверное, это... Его сейчас принесу, Туда будешь скину, и сжигать. здесь надо тоже подмести чуть-чуть. Вообще, когда потеплеет, я здесь хочу все тоже прибраться. Ну и здесь освободиться много чего. То мусор от этих дров летит. Ну, так и должно, это же дровник. Все это мусор. Ну это я, конечно, все уберусь потом. Не люблю я когда бардак. Я люблю сюда приходить, чтобы порядок был. О, А тут все сыпалось. Я когда брала, и все сыпалось. С этих. Блин, холодно, руки мерзнут. давай, заканчивай. Ой, щас. Я боюсь, ты заморозишь Вот себя. это вот хотя бы я подмету. Оделась ты не очень, я смотрю. Ну, я думала быстренько. Ага. Так, быстро что-нибудь начнешь делать, то это увидишь, это увидишь. Ну, вот это хотя бы подмету. И все. И пойдем домой. Я велосипед хочу накачать и, наверное, на велосипеде поедем. 3 дня мне надо доехать, а там посмотрим. Так, все. Хоть и зима, холода, но до работы добираться надо. Все. Такой порядок. Ну все, давай, точи дрова. А ты мне потащишь. Раз ты уже наш съемщик, давай тащите. Съемщик.
Ну все, так-то здесь нормально, все, вот мусор, единственное, это все надо. Ну сейчас холодно, в сарае работать я не хочу. Лучше что-нибудь будем кушать, вкусненькое готовить. Все, пойдемте, Алексей меня. О, заставляет съемщика таскать, а? Давай, давай, снег аж хрустит под ногами. Стоит мороз. Ладно. Сейчас еще и тут ящики принесу. Забыл. Все это дело. Все, вот видите. Снежочек. Хоть немножечко здесь подмела. Нормально пойдет. Видите? Все, чуть-чуть у меня осталось. Вот эти дрова все сожгу. А потом за следующим, наверное, буду ходить. Все, закрываем, идем, я замерзла. Холодно. Еще один ящик принесу. Еще один ящик А, возьму. еще один тот хочешь? Ну да, Чтоб я сожгла все это. конечно. Может, ты оставишь до казана? Нет. Там мелкие такие щепки. Ну, и пока. Ну, Нет. покажи, что там. Очень хороший. Ну, для Для тебя... казана идеально, да. Да, зря ты хочешь. Я Ну их ладно, оставлю. Я-то Хороший, их быстро действительно. спалю, а для казана потом. Да, ладно, оставляю Оставь пока. пока наверх туда, да. Ну, Мне жалко их, они сгорят, спалятся, а так тебе хорошо же ну, будет. хорошо, все. Здесь у нас тоже бардак, бардак. Вот Всё. так, это я буду использовать Да, это мы не успели к весне. за наше время. Вот сколько снега. А вот тут, Сейчас как бы... А он не лепится, сухой. да, Ага, не мокрый. вот тут вот это слив, который с крыши стекает. Крыша вся снегом. Ну, чё. И сюда я высыпаю мелкие вот эти. Мой любимый снег, блин. Взяла и запалила. И тут у нас смородина. О, теплица твоя. А немного, вдруг еще нападет, чтоб ты птицу не провалил. Я вот так делаю иногда. Ну да. Все равно это не стекло, не такое сильное покрытие. Вишня тоже, видите, наш Алексей ее подрезал. Нормально вроде бы. Нормально, ненормально, опять, может, неправильно обрезал. Да, не, нормально. Вот эти я бы брала, ветки торчат прям. Ну, знаешь что, на них же, я думаю, тоже будут вишенки. Мне лишь бы здесь не торчали. А так. Холодище, холодище. Ладище, давай, Мария, домой. Сейчас пойдем. Замерзла. Пойдем голубцы полепим. Потом котлеты можно пожарить. Я там чуть фарш сделала для котлет. Ну, получше. Как-то надо будет, не знаю, собирать все, весь декор убирать. Ну, мы хотим немножко еще оставить елочку. Алексей говорит, давай еще оставим елочку. Вечером включаем, она красиво так горит, атмосфера хорошая такая. Ну, а здесь все замерзло. М. Что, надо с той стороны зайти? И вот тут вот тоже как бы здесь заметает снег у нас сюда, все открыто же. Думаю, вот закрыть, ну, а потом с другой стороны не хочу закрывать, я здесь все красиво так. Снежок, снежок. Теплица замерзла. Рисунок даже какой-то прям такой. Я туда и не хожу. Не знаю, там петрушку хотела посмотреть. Есть там петрушка или нет. Сейчас глянем быстренько. О, петрушка наша. Да. Вот так тепло, теплица. Хорошо. Все, я домой. Идемте уже. Я замерзла. Алексей там теплицу это чистит. Я уже замерзла. Вот хорошо сюда повешали. Если бы на дверях туда-сюда двери открывали бы, она посыпалась. Так она хоть не сыпется так особо. Ой.
холодно. Так. Все, теперь у меня дров столько. Так, это наверх. Подвинуть ящик. О, сколько дров. Ой, замерзла. Замерзла. Вот еще пока у нас декор наш, видите. Как время будет, будем убирать. Ну, пока еще осталось. Так, я вернулся в гараж. Ну, посмотрел. Вот такую штуку я отрезал. У меня вот так, наверное, приклею. Вот так. Вот тут в основном проблемы. Если что, доклею. Ну, не сильно буду клеить. У меня вот такой клей. Посмотрим, как он будет выдержать. Не сильно держать нечего здесь. Вот и все. Так. Сейчас приклею, посмотрим. Сейчас, правда, морозно. Вот так. Таким макаром его. Чтоб лишь бы держалось. Не знаю, напишите, у кого в комментариях, у кого такие же проблемы есть. О, ну не держится сразу. Подержать. Это не супер клепер. Сейчас подержу, а потом попробую. Не держится. Решил я скотчем немного укрепить. Не знаю, из-за мороза, может быть. Там, глядишь, приклеится, уберу. Может, так оставлю. Вот так. Уже все. Не будет машину царапать. Вот так как бы. В это место уже сейчас открою, покажу. Ну вот так приблизительно будет открываться. Камера мешает. Так, приблизительно будет открываться. Видите, уже сюда будет задевать. Красота. Все, нормально, считаю. Тыпик заувахнул. Все, пойдет. Так, сегодня у нас голубцы. Фарш я уже подготовила. С рисом такой все, лук, здесь специи. С холодильника холодненький. Капусту я замораживаю. И потом беру вот. Так, сейчас покажу. Этот первый слой я уже убрала. И потом размораживаю ее. И листочки такие мягенькие. И не нужно ее варить. Сейчас просто листочки мне нужны. Я вот, скорее всего, я вот так ее вытащу. Вообще отсюда. Это мне неудобно. Так, нам нужны листочки. Ну, голубцы у тебя на Новый год очень вкусные получились. Всем понравилось. Ну да. Поэтому такой лайфхак. Я сроду не знал. Такие мягенькие. Ну, такой здоровый не будет голубец, конечно. А чё? Я такой голубец бы съел. Вот такие. Я большие не люблю. Это точно. Вот эту жесткую отрежем. Вот так. Все. Остальное будем лепить голубцы. Видите, она размораживается. У меня прям целый вилочек ложу. Много мы не будем сегодня делать. Сколько здесь получится листочков, столько сделаем. Потом у нас еще котлеты. Ну, видите, какие. Ну, я взяла капусту такую, поэтому так. Я сейчас так пополам ее. А вот эту жесткую часть я уберу. И все, и вот такой вот голубец получится.
Так, уже 3-4 штучки вот уже. Видите, сколько? В шутку просто мне в голову пришло. Сам ты голубец. Сейчас сколько будет с этой капусты? Не знаю. Сколько будет, столько будет. Не, ну Ну, красивый цвет. Большие же. Да. Так, вот так пополам. Тут обваривают, да, в кипятке или как? Ну да, можно и в горячей воде, да, покипятить, чтобы листочки мягкие были. Можно и так, если мне лень, например. Можно и так сделать по-быстрому. Не, ну классно выходит. Ну да. Ну, мне на Новый год понравилось, поэтому я уже могу представить, какая вкуснотища выходит. Ну. А сам-то я не готовлю и даже не видел, как Мария готовит. Поэтому тоже удивляюсь, как она здесь. Знаешь, ты даже не знаешь, что я там Нет, готовила. не видел. Главное, вкусно. Очень вкусно. Главное, что вкусно. Ну вот, видите, вот такие листочки как раз пойдут. Ну, класс, класс. Ну, сейчас я листочки эти сделаю, а потом будем уже лепить. Плюс еще фарш мне котлеты пожарим. Вот весь вилок. Да, он такой небольшой, да. Чуть-чуть сколько. Это остроносая капуста Да, такая. да. Сколько здесь будет? Ну, не знаю. Сколько будет? Столько и сделаем. Ну да, фарш хватает у тебя. Надо и теперь опять капусту покупать. Все так же хочешь, голубцы. Угу. И в морозилку. Потом уже с морозилки достаю на ночь, и она оттаивает. И нормально. Вот. Маленький получится, пойдет тоже. Сильно здоровые тоже не хочу. А вот эти в самый раз. Ну, много получится голубцов. Видишь, сколько листочков уже. Хотя капуста-то маленькая. Ну, небольшой вилок такой был. А листочков много получается. Потому что листочки большие, я их еще на 2 делю. Получается. Голубчики-то уже не голубцы. Голубчики. Голубчик. Голубцы-то большие, как раз на целый этот. Ну, не надо нам большие. Вот такие пойдут. Такие в самый раз. Ну, куда такие здоровые? Вот так маленькие. Аккуратненький, миниатюрненький был. Хороший. Ладно. Уже много получается из одного вилочка. Вот эти поменьше можно, ладно. Да и так оставляю, ну. Вот так, эту только жесткую часть уберем и все. Да и так оставляю, я думаю, там уже не такой жесткой Вот, части, пойдет, или? пойдет. Ладно, тебе Главное, чтобы видней. фарша хватило. Так, вот так отрезать. Здесь уже хорошо, мягенькая уже, все классно. Не надо ее варить, капусту. Но то, что они важные, тоже ничего страшного. Ну, воду я немножечко отжала, конечно. Вот. Так, нормально. Потом зажарку, конечно, еще сделаю, морковку. Видите, какие. Не надо ничего даже выкидывать с этой капусты. Вот все полностью. Ну, буквально вот чуть-чуть вот это остается. А так все, начинаем лепить голубцы. Все. Ну, вот такой голубец получится. Укладываю в кастрюлю пока что. Так. Мясо холодное. С холодильника. Фарш, то есть. Все, закручиваем. Миниатюрненькие, классные голубцы.
Красота. Ну, много получится с одного вилка. Нормально так. Здесь у меня рис, фарш, ну и специи. Так, вот столько у нас голубцов получилось. Все. Сейчас готовлю зажарку, потом водичку сюда наливаем. И все, сначала мне нужно лук обжарить, морковь и немножко лечо добавлю. Потом уже будем варить. Наливаем масло. Ну и потом, конечно, когда сварится зелень, можно сверху. Так, все, жарю зажарку, сюда залила воды, тоже уже включаю. Так, сейчас. Запах очень вкусный. Зажарка, ну, лук, морковь и пару столовых ложек кетчу добавлю. Я вот такой лечо. Венгерская. Где-то в Лондоне брали. Пару ложек добавлю для цвета, чтобы как бы такой томатики были. Можно помидоры сюда добавить, на терке, можно без помидоры. На вкус, на свой вкус добавляем. Сейчас зажарку, пожалуйста, я выключу. Закипят. И будут у нас сегодня голубцы со сметанкой. И тоже вкусно и полезно. Вообще, с этими праздниками мы поправились, и нам надо худеть. Поменьше уже такого что-то готовить. Ну, конечно, на работе уже не будем так много баловать себя, когда будем работать. Вот. Поэтому, в принципе, мы начали-то уже работать. Работаем. Так, все, вот с морковкой обжарили. Сейчас добавим сюда лечо. Прям так с паприкой я добавляю. Немножко для цвета голубцов. Все. Достаточно. Все, выключаем, она еще будет кипеть. Держаться. Все, голубцы наши закипели. Добавлю немного соли. Соль. Вегету вот такую можно добавить. Потом на соль еще, конечно, попробую. И добавлю сюда эту зажарку. Все, и пускай они у нас кипят на медленном огне. Все, зажарка. Минут на 40-45. Примерно. Все, пускай варится. Так, лавровый лист еще добавлю. Лавровый лист. И укроп с чесноком немножко добавлю, потом еще, конечно, добавлю.
В конце уже когда сварится. Все, на соль еще мне надо будет попробовать, как хорошо закипят. Будем пробовать на соль. Все. Так, пока наши голубцы варятся, включим затопим печку. Зажгем, затопим, я уже не знаю, как сказать. Так, у меня разжичка здесь лежит. Сейчас загорится. Все, печечка наша разгорается. Голубцы варятся. Сейчас котлеты, у меня еще немножко фарш здесь есть. Сейчас котлеты еще сделаем, немножко котлет. И будем жарить котлетки. Вот такие небольшие котлетки. Опять сегодня у нас и голубцы, и котлеты. Ну, котлеты это так, можно на работу с собой даже брать, если что. Поэтому потом уже не возиться с этими котлетами. Да, что нас ждет в этом году на работе? Повысит ли нам зарплату? Ну, конечно, нет. Будем работать и опять работать. Главное, чтобы была работа. Чтобы была работа. И был мир на земле. Да. Так что, ребята, самое главное — мир и здоровье. Это точно. А котлеты-то мы любим. Да, котлеты вы любите. Только сделаю, пожарю. Уже раз их и нету. А что ты такие маленькие делаешь? Ну, нормально. Что тут есть-то? Ну, я не здоровая сильно, я тоже не очень, как бы. Ты делаешь для себя. Делай для меня. Нормальные. Котлета была котлетой. Съешь две и наешься. Друзья, напишите, какие вы размером котлеты делаете. Нормальные. Нормально. Пойдет. Хочу сильно здоровый. Так маленькие, они прожариваются. Для лилипутов. Я две съедаю, они нормально. Ну, понятно, что ты две. Ну, Поэтому они быстрые уходят. Ты можешь и 3 съесть. И 4, 5. Да. 5 давай уже сразу. Здесь много не будет, потому что я не делала фарша много. Здесь много котлеты не будет, но... Так, голубцы варятся. Сейчас проверю. Так, идем жарить котлетки. 12 котлеток получилось. Ну, конечно, если бы большие я сделала, то меньше. А так, маленькие. Все. Масло у меня нагрелось. Жарим котлеты. Наверное, все влезут. Такие маленькие. Котлеты здесь маленькие. В общем, котлеты жарятся, голубцы варятся, смотрите.
Вот я уже попробовала, вроде нормально. Готов нормально. Все. Так, переворачиваем котлетку. Раз, так. Вчера еще сделала вот такой лаваш. Смотрите, ну я заранее все отваривала. Яйца, морковку. В общем, еще как закуску такую сделала. На Новый год я тоже это делала, но мы не показывали на Новый год. Из-за этого это очень вкусно, но оно надо делать вечером и на следующий день уже кушать, чтобы он пропитался, знаете, как салатик, что ли, я не знаю. Туда все, что хочешь, можно. Сейчас я разрежу эту пленку. Потом я вот это вот заворачиваю в пищевую пленку, все. Вот. 2 штуки я сделала. Вот видите, вот такой Это с чем лаваш? Так, сейчас я разрежу сначала первый кусочек. Вот такой он, видите, получается. Ну, это можно сразу скушать, как бы, или сюда его положить. Вот он, смотрите, получается. Здесь морковка вареная, яйца, майонез, сыр и тунец. Ну, консервированный тунец. И вот так вот уже нарезаем потом. И получаются вот такие вот рулетики, знаете. Еще можно их, конечно, обжарить с обеих сторон. Тоже классно. Ну, вот такой рулетик получается. Любой лаваш заворачиваем, все слоями все ложим. И вот так красиво. Закуска обалденная. А там еще у меня капуста, айсберг салат, вот зелененькая, видно. Тунец, сыр натертый, моцарелла. Очень-очень вкусно. В общем, всем нравится. Иногда мы такое делаем. Вкусно очень. Ну, я говорю, это надо вечером делать, с вечера, чтобы он пропитался. Вот. Вот такие вот рулетики получаются. И выглядит классно, отлично. Ну и, конечно же, вкусно. Очень даже. Так. Вот, смотрите, какая красота. Красиво же, красиво. Ну, не то, что красиво, еще и вкусно. Так что вот сейчас мы будем уже скоро с Алексеем кушать. Вот такие рулетики. Все сготовилось. Так, все сготовилось. Еще у нас икра есть, осталось. Все. Немного икры. Остатки то, что с Нового года. Не знаю, будем мы, не будем. Вот, ложечку сюда положим. Нифига, остатки. Ну, полбанки еще. Да. Можно, знаешь, сюда. Не надо сюда. Не хочешь? То каждый. Ну, а я, наверное, себе сделаю. Ты себе делай. Так, у нас заварзана такая, как сметанка. Заварзана. Сейчас сюда на ложечку тоже положим. И будем кушать. Уже проголодались. Так, сюда котлетки положим немножко. Котлетки. Хватит пока. Много не будем, там 4, потому что у нас еды здесь хватает полно. Ну и голубцы, конечно же, сейчас мы с вами. Так, включаем.
Голубцы, смотрите, какие готовы. Как пахнет. Очень вкусно. Можно чуть-чуть добавить чеснок и укроп. Ну и потом уже еще добавлю. Так, все. Наши голубцы. Вкуснейшие голубцы. Пока все сготовила, я уже проголодалась. Голубчики. Оператор тоже. Оператор тоже проголодался. Да. Вот. Один у меня вывалился из капусты. Пойдут такие же тарелки, да? Не сильно глубокие, нормальные. Пойдут. Чай не в палатах царских живем. Ну вот так мы будем кушать. Нормально пойдет. Добавишь себе сметанку и нормально будет. Так, себе еще накладу сейчас. Голубцы, голубцы. Себе самое вкусное выбираешь. Ну так же, как и тебе. Ну ладно. Так же, как и тебе. Мне похуже. Меньше витаминов, а себе-то получше. Не ври. Нормально. Не ври. Нормально все. Так, мне пока хватит этого. Если захочу, потом еще себе сделаю. Так, немного укропчика. На тебе укропчик сейчас положу. Так, все. Всем приятного аппетита, кто сейчас кушает. Приятного аппетита. Смотрите, какая у нас красота. Так, добавим сметанку. Да, тарелки не сильно глубокие. Ну, пойдет. Нормально. Ну. Голубцы наши. Такие вот получились. Горячие, правда, еще. О. Вкусно, вкусно, вкусно. Ну-ка. Горячо еще. Сейчас в тарелке быстро остынет. Рулетики какие. Кимчи. Красная икра. Есть салат с баклажанов. Так что остатки былой роскоши. Новогодней роскоши. Все, осталось что? Я хочу рулетик вот так и икру сюда еще положить. Тоже вкусно будет. Рулет столфиш. Можно. И с икрой тоже. Пока голубцы горячие, можно так котлетку съесть что-нибудь. Котлетки. Котлетки, смотрите, какие сочные, вкусные. Вкусно, вкусно. Вкуснотища. Ну, всем приятного аппетита, кто сейчас кушает. Давайте с нами. Пожирнее да погуще. Так, голубцы я люблю. Намазал побольше. Бульон. Мария мне бульон буду пробовать. Вот какой. Очень вкусно получилось, Мария. Сейчас голубец буду пробовать. Небольшой, как ты любишь. Так. С капустой. Очень вкусно. Капуста, хоть и была замороженная, ничего не изменилось вкус. Очень вкусно. Со сметаной тем более. Ой, зацепило здесь все. Голубцы небольшие у нас, маленькие.
Мне нравится с бульоном. Просто великолепно. Себе салфетку тоже. Так, что я еще хочу попробовать? Рулет твой, который ты нахваливаешь все время. Вот, рулет-то с тунфиш, с морковкой, с этими, с яйцами. Мне просто интересно. Ну, я на Новый год ел уже, я готовил. Я ел, как бы, Новый год это одно. Не распробовал, да, на Новый год. Сочный, не сухой. Лаваш пропитался. Очень вкусно. Попробуйте обязательно. Понравится. Можно, конечно, готовить, наверное, со всякими этими. Да что Не хочешь. обязательно тут фиш. Ну. Можно курицу отварную мелко нарезать. Очень вкусно. Прям зашло хорошо. Отлично. Всем приятного аппетита. Будем продолжать наш банкет. Печка уже нагрелась. Горячая. Кинуть еще дрова. Как жарит здесь. Прям стоять тут невозможно, жара. Так, друзья, всем хорошего настроения, приятного аппетита, до новых встреч. Пишите комментарии, а кому не трудно, подписывайтесь на нас, легко будет найти. Ну, в общем-то, будем показывать вам нашу жизнь в Германии, что происходит дальше у нас, с нашим домом, с нашей жизнью. Давайте, всем удачи, до новых встреч. Всем пока. Оставайтесь с нами. Мы продолжаем кушать.